Добрый день, дорогие друзья! Сегодня хочу вас познакомить с нашим новым автомобилем Luigi P300, который мы сертифицировали для Европы. Сейчас ведутся работы по созданию нового мотора по технологии Славянка, который заменит магнитные моторы в этих автомобилях. Но кроме мотора необходимо выполнить работы по настройкам контроллера, а также подгонке всей электроники, так как все управление в автомобиле ведется через CAN-шину. Сейчас вы можете ознакомиться с данными данного автомобиля. Автомобиль существует в двух вариантах: двухдверный и четырехдверный. Данный автомобиль отличается от всех предыдущих моделей новым дизайном и комфортом внутри салона. В настоящее время автомобиль получил сертификат L7E, но в дальнейшем возможно использование его и получение сертификата по категории M1. Производственные площади позволяют выпускать данные автомобили до 1 миллиона штук в год. Производство данных автомобилей ведется на полностью автоматизированных линиях, которые вы видите сейчас на ваших экранах. На всех этапах производства ведется контроль качества производства и затем контроль предпродажной подготовки. Как я уже сказал, автомобиль обладает очень хорошим новым дизайном и очень комфортный. Приятно ездить на нем и доставляет удовольствие также управление самим автомобилем. Наша цель в данное время состоит в том, чтобы создать новый двигатель по технологии Славянка, который позволит увеличить как и скоростные характеристики автомобиля, так и саму дальность поездки, чтобы при той же батарее увеличить дальность поездки минимум на 15-20%. Наши первые автомобили отправляются сейчас в Испанию и в Грецию. Это двухдверные автомобили для коммерческого использования. Но, как я и сказал, есть возможность сертифицировать эти автомобили для Европы как модель M1. Сразу можно ответить: очень хорошая управляемость данного автомобиля, комфорт, очень хороший обзор, и просто можно наслаждаться поездкой на этом автомобиле. Автомобиль обладает очень хорошей устойчивостью, хорошей управляемостью и
Доставляет удовольствие водить его даже в горных районах, на крутых серпантинах с множеством поворотов. То, что вы видите сейчас на вашем экране. Удобное расположение кнопок органа управления, а также цветной дисплей и мультимедийный плеер обеспечивают комфортное управление автомобилем и создают дополнительный комфорт. Встроенное зарядное устройство автомобиля позволяет вам заряжать автомобиль не только на зарядных станциях, но также от обычной розетки в домашних условиях. Данный автомобиль позволит удовлетворить требования многих автолюбителей. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить дальнейшие новости. Всего вам хорошего и до новых встреч!